употребляет всего 80 ватт. Очень часто поздно включают, к сожалению, отопление в квартирах. Эта пластина у нас прикручивается к стене. То есть 2 киловатта у нас на комнату 20 квадратных метров нагреет за минут 15-20. Добрый день, уважаемые покупатели. Меня зовут Виктор, я представляю компанию Grand Камин, город Москва. В сегодняшнем видеообзоре рассмотрим электрокамин настенный Genius 100 Black. Электрокамин у нас такой вот большой, его ширина 1,480 миллиметров, его высота 650 миллиметров и глубина 165 миллиметров. Так, данный электрокамин очень хорошего качества и дизайна. Передняя панель электрокамина изготовлена из тонированного черного стекла, как мы видим. Яркий эффект горения пламени, эффект догорающих дров, как здесь видим мы, угольки. В очаге камина эффект пламени регулируется, то есть мы нажимаем на пульту управления кнопочку регулировки пламени и видим, как пламя у нас плавно опускается вниз. И также плавно оно поднимается вверх. Особенность этого камина, что мы не постоянно нажимаем плюс, минус на пламя, а мы один раз нажали и ждем. Чтобы зафиксировать вот в этом положении пламя, в самом нижнем, нажимаем еще раз на эту же кнопочку на пульту, и пламя фиксируется вот именно в этом режиме, в каком мы его поймали. Также данный электрокамин имеет функцию обогрева, что немаловажно в межсезонье включить и немножко обогреть комнату, так как очень часто поздно включают, к сожалению, отопление в квартирах. Данный камин у нас обогревает в двух режимах, это 1 киловатт и 2 киловатта. То есть 2 киловатта у нас на комнату 20 квадратных метров нагреет за минут 15-20. Также его можно использовать в декоративном режиме. В декоративном режиме данный электрокамин употребляет всего 80 ватт. Это как обычная лампочка, которая горит у вас в квартире. То есть в режиме демонстрации мы можем любоваться им и не думать о том, что у нас счетчик мотает очень много электроэнергии. Данный электрокамин приобретает у нас клиент с региона. Отправляем мы его на север. Клиент изъявил желание установить звук потрескивания дров, на что мы, конечно же, идем с удовольствием, так как данный электрокамин не комплектуется заводской установкой звука потрескивания дров. Сейчас я вам покажу, как мы его установили, как он работает. Сейчас послушайте. Как мы видим, звук потрескивания дров мы установили рядом с дистанционным ручным пультом управления самого камина. То есть мы здесь можем включить и выключить в ручном режиме звук потрескивания дров. Также данный электрокамин можно использовать без пульта управления, путем нажатия на ручной пульт управления. Все полностью, что на обычном пульту управления, что на ручном пульту управления, все дублируется. Тут мы видим тумблер, шнур, ну и саму систему крепления к стене. Он крепится путем откручивания вот этой пластины. Эта пластина у нас прикручивается к стене. Как мы видим, здесь много у нас дырочек для крепления. И вешается сам электрокамин уже на вот эту часть. Все, и он готов к использованию.
Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.